Дыму воняет. Ой, какой у нас дым. Правда, берегитесь, ребята, а то вашу камеру взорвет. Вот. Вот дым у нас есть. Ну вот мы сделали костер. Никита, ты хотел костер? Вот тебе костер. Ура, костеру быть. Да, ой, огромный костер. Да, он сейчас быстро прогорит. Это все-таки трава, все. Даже вот эти палочки это трава, а не палки. Бах! Что вы? Все целы? Все цели! Что это было? Это? Это паки завалялись. Это палки. Взрывные палки. Только в Петергофе. Вот, у нас бумага есть. Бумага вот такая. Здесь, вот такая. Угу. Вот такой пикничок получился. Да. Шашлычок. Но еще не пока. Пикничок. Еще не пока? Да, потому что самого главного. Потому что когда костер догорит, тогда и можно. Ну мы окончание костра снимем отдельным видео и потом их склеим, ладно? Да, А пока ставьте лайки. Ставьте лайки. пока!